Le soir du 31 mai, à quelques jours du sommet des chefs d'État des pays membres de l'Organisation de coopération de Shanghai à Qingdao, le président russe Vladimir Poutine a accordé depuis le Kremlin un entretien exclusif au président de China Media Group, Chen Haixiong. Il s'agit de la première interview de Poutine à un média étranger depuis le début de ce nouveau mandat, mais aussi de la première fois qu'un média chinois est accueilli au Kremlin par le président russe. En voici le contenu. 尊敬的普京总统，感谢您接受中国中央广播电视总台的专访。Прежде всего, я хотел бы вас поблагодарить за внимание к России, за то, что вы сочли возможным встретиться сегодня для беседы. И хотел бы воспользоваться этим случаем, пожелать всего самого доброго. 今年5月7号，您先是就任新一届俄罗斯总统。我们中央广播电视总台下属各个平台对您的就职典礼进行了直播和报道。我本人也观看了全过程。 Китайскому народу мы знаем, что у нас в Китае очень много друзей. И тот факт, что вы смотрели инаугурацию в прямом эфире, говорит о том, что она вызывает, и вообще Россия вызывает у китайского народа известный интерес. Я хочу пожелать всего самого доброго китайскому народу, счастья и процветания каждой китайской семьи. Le 7 mai à midi, heure de Moscou, la cérémonie d'investiture du président russe s'est déroulée au Kremlin. Au premier son de cloche, Poutine a traversé la salle Saint-Georges et la salle Saint-Alexandre pour arriver sur une scène. Le président de la Cour constitutionnelle de la Fédération de Russie, Valéry Zorkin, a alors remis à Poutine une médaille, symbole du pouvoir présidentiel. Il devenait ainsi officiellement président. Il s'agit de son 4e mandat à la tête du pays, après ceux de 2000, 2004 et 2012. Celui-ci va durer 6 ans. 您第4次就职演说的感觉和前几次有什么不同？ Если смотрели это в прямом эфире, видели, о чем я говорил, самыми приоритетными направлениями нашей, когда я говорю нашей, имею в виду и свою, и работу моей команды. Так вот, самыми большими приоритетами нашей команды будет дальнейшее поступательное развитие России, обеспечение темпов экономического роста, придание нашей экономике инновационного характера, развитие инфраструктуры, здравоохранения, образования и обеспечение, безусловно, безопасности. Мы будем уделять серьезное внимание нашему позиционированию на международной арене, как страна, которая придерживается принципов международного права, уважает интересы наших партнеров и, безусловно, будет добиваться соблюдения наших собственных интересов. В этой связи сказать, что мы большое значение придаем нашему сотрудничеству с нашими традиционными и надежными партнерами, союзниками и друзьями, к которым, безусловно, относим и Китайскую Народную Республику. Le 1er mars 2018, au cours de son 3e mandat, le président Poutine a prononcé son adresse annuelle à l'Assemblée fédérale sur l'état de la fédération. Selon la tradition politique russe, le président présente ce texte à la fin de chaque année aux 2 chambres du Parlement. Toutefois, Poutine a rompu avec cette tradition en prononçant son discours sur l'état de la fédération à quelques jours de l'élection présidentielle. Cette présentation de 2 heures a ainsi été considérée par le monde extérieur comme une partie de la campagne présidentielle de Poutine, qui aspirait à un 4e mandat. Lors de cette adresse annuelle, Poutine a appelé le peuple russe à agir avec courage et responsabilité pour bâtir la Russie dont il rêve. 我注意到，从今年的国情咨文开始，您在不同场合讲述过您的俄罗斯梦想，而中国人民也正在奋力实现习近平主席提出的中国梦。俄罗斯梦想
与中国盟之间有何异曲同工之处？ Китай и Россия соседи. Мы общаемся друг с другом на протяжении столетий. Имеем очень глубокие исторические связи и корни. Это отношения, которые построены действительно на учете интересов друг друга. Вот смотрите, мы подписали договор в 2001 году о дружбе и добрососедстве. Но этот договор только основа, на которой мы выстроили, только фундамент, на котором мы выстроили сегодняшнее здание наших отношений. А оно с каждым годом приобретает все новые и новые краски, все новые и новые этажи. Оно растет все выше и выше, становится все крепче и крепче. Это не случайно. Смотрите, если взять то, о чем говорил председатель Си Цзиньпинь на последнем съезде партии, ведь что лежит в основе всего, о чем говорил председатель Китайской Народной Республики? Стремление к улучшению жизни людей. Эта цель может быть достигнута самыми разными способами и самыми разными инструментами. Но цель одна. И у нас, в России, не может быть никакой другой цели, кроме улучшения жизни наших граждан. Но вот исходя из этого, мы и думаем о том, как выстроить в том числе российско-китайские отношения с тем, чтобы добиваться вот этих целей. И для обеспечения нашей внешней безопасности, и для сложения усилий в строительстве экономики нового типа, построенной на современных инновациях, на цифровой экономике, на достижениях генетики, на современных грамотных способах управления обществом, государством и самой экономикой как таковой. Так что у нас очень много того, что нас объединяет. И складывая эти усилия, я уверен, мы будем добиваться новых успехов. La diplomatie entre chefs d'État joue un rôle stratégique essentiel pour le développement des relations entre États. Ces dernières années, dirigées et promues par les présidents chinois et russes Xi Jinping et Vladimir Poutine, les relations sino-russes sont entrées dans la meilleure étape de leur histoire. Et cela est un consensus général. À partir de la visite d'État du président Xi Jinping en Russie en mars 2013, les deux chefs d'État ont lancé une série de rencontres fréquentes. Parmi ces rencontres, il y a eu des visites réciproques et des réunions bilatérales organisées en marge des conférences de grandes organisations internationales. En 2017, les deux chefs d'État s'étaient rencontrés à 5 reprises. Le 4 juillet 2017, Poutine a remis au président Xi Jinping, qui effectuait une visite d'État en Russie, l'ordre de Saint-André, la plus haute distinction décernée par la Russie.过去1年里，您和中国领导人会晤的次数最多，您和习近平主席会见了5次。中国民众对于您授予习近平主席俄罗斯最高国家勋章印象深刻。能不能请您谈一下您对习主席的印象？ Ну, вы знаете, некоторые вещи говорить неудобно, это же такие личные наблюдения и личные наши отношения. Ну вот, наверное, председатель Си Цзиньпинь — это единственный лидер из всех мировых лидеров, с которым мне пришлось отметить один из своих дней рождения. У меня так не складывались ни с кем отношения и рабочий график, чтобы я отмечал свой день рождения с кем-то из своих зарубежных коллег. А вот с председателем Си Цзиньпинем мы это сделали. Потом, я уже говорил об этом публично, здесь секрета нет, мы сделали это очень по-простому. Но не буду скрывать, не знаю, он на меня, наверное, не будет сердиться. Выпили по рюмке водки, значит, просто нарезали там какую-то колбасу у нас, просто мы в ходе, после окончания рабочего дня это делали. Но я вот хочу с этого начать. Он очень доступный и, на самом деле, по-человечески душевный человек. Но в то же время очень надежный партнер. Можно быть уверенным в том, что если председатель Си Цзиньпинь, если мы с ним о чем-то договариваемся, то я со своей стороны, и я знаю, что он со своей стороны, всегда стремимся к исполнению наших
взятых на себя обязательств. Но он, собственно говоря, так же, как и многие лидеры других стран, это нас, думаю, объединяет всех, стремится к максимальному результату в своей работе для пользы каждого конкретного человека в своей собственной стране. Он аналитик хороший, и с ним интересно пообсуждать и мировые проблемы, и вопросы экономики. Так что это для меня это очень комфортный партнер и хороший надежный друг. Du 8 au 10 juin 2018, les présidents Xi et Poutine se rencontreront une nouvelle fois. Et cette rencontre se tiendra à Qingdao, en Chine. La 18e réunion du Conseil des chefs d'État des pays membres de l'Organisation de coopération de Shanghai aura lieu à Qingdao. C'est la deuxième fois que l'OCS revient à son lieu d'origine en Chine, après celui de Beijing en 2012. Cela constitue aussi le premier sommet des chefs d'État après l'élargissement de l'organisation. 再过几天，您将前往中国青岛出席上合峰会，并对中国进行国事访问。在上合组织扩员的情况下，您觉得如何让上合更具行动力？ ШОС создавалась как достаточно скромная организация для решения прежде всего пограничных вопросов Китайской Народной Республикой, России и рядом других бывших республик Советского Союза. Мы ставили перед собой, повторю, скромные задачи. Но постепенно, по мере решения этих проблем, достаточно узких, стало очевидным, что нас много объединяет в том смысле, что вместе мы можем добиваться более широких результатов, более серьезных результатов, чем просто решение пограничных вопросов. И ШОС стала развиваться. Но после полноформатного принятия в организацию Индии и Пакистана, после начала полноформатной работы, а оно должно состояться именно сейчас в Китае, это начало, стало очевидным, что ШОС превратилась в глобальную организацию. Это совершенно очевидный факт, потому что, ну, смотрите, четверть мирового ВВП приходится на наши страны, 43% населения Земли, 23% территории планеты. Это колоссальные ресурсы, просто колоссальные. А если еще и иметь в виду темпы роста в Азии, темпы роста в Китае, темпы роста в Индии, мы постараемся тоже в России придать новый импульс развития нашей экономики, обеспечить темпы, необходимые для нас. Вот все это вместе, плюс военные потенциалы, безусловно, нами будет направлено не на противостояние с кем бы то ни было, а на то, чтобы обеспечить необходимые условия для всестороннего и многопланового сотрудничества и между нашими странами, и между другими странами, где бы они ни находились на любом континенте. Вот объединение усилий такой мощной группы стран, безусловно, будет важнейшим фактором и для нашего собственного развития, и будет фактором влияния на ситуацию в мире. Уверен, что это будет фактор положительного влияния. 中国青岛是一个美丽的海滨城市，那里的啤酒和海鲜都挺不错的。你有兴趣去品尝一下吗？ Да, с удовольствием попробую. И морепродукты люблю, и пиво, правда, стараюсь поменьше употреблять, но попробовать хочу и обязательно это сделаю. L'OCS, l'Organisation de coopération de Shanghai, a été établie le 14 juin 2001 à Shanghai. À sa fondation, l'OCS comptait 6 pays membres. 17 ans plus tard, elle compte 8 pays membres, 4 pays observateurs et 6 pays partenaires au dialogue. Pour les nouveaux types de relations internationales, l'OCS insiste sur le respect mutuel, l'équité et la justice, ainsi que la coopération gagnant-gagnant, des valeurs qui sont reconnues à travers le monde. C'est la 5e année que le président de la Chine, Xi Jinping, présente l'initiative Ceinture et Route. La plupart des pays membres, observateurs et partenaires au dialogue, se trouvent le long de l'ancienne route de la soie et en partagent l'histoire. La manière dont l'OCS abordera l'initiative Ceinture et Route déterminera l'importance de ce sommet à Qingdao. 今年是“一带一路”倡议提出的第5年。习近平主席曾说：“
提出"一带一路"倡议，就是要实现人类命运共同体。您怎么理解人类命运共同体这一关乎全球福祉的理念？ Мы всегда поддерживали эту идею, ведь идея председателя Си Цзиньпиня «Один пояс, один путь», он объединяет экономическую составляющую, гуманитарную. Прежде всего, конечно, речь идет об экономике, об инфраструктуре. Мы считаем это полезной, важной и перспективной инициативой. Эта инициатива слагается и с нашими усилиями по строительству Евразийского экономического союза. Более того, вот совсем недавно, 17 мая в Астане, было подписано соглашение о взаимодействии в экономической сфере между Евразийским экономическим союзом и Китайской Народной Республикой. Там пока речь не идет о снижении тарифов, но там уже идет речь о очень важных вопросах, а именно о торговой политике, о техническом регулировании, о фитосанитарном контроле. То есть мы, по сути дела, мы делаем очень важный шаг в направлении снятия ограничений на развитие экономического взаимодействия. Но идея председателя Си Цзиньпиня, насколько мы ее представляем, она, конечно, имеет более глобальный характер, она нацелена на то, чтобы сотрудничество развивалось со всеми странами и континентами. У нас есть идея евразийского экономического сотрудничества в целом. Мне кажется, все это очень слагается и может привести к хорошему результату. Мы знаем об интересе, ну, допустим, если взять инфраструктурную часть этих идей, мы знаем об интересе, допустим, наших китайских партнеров по работе на Северном морском пути. Мы будем только это приветствовать. Но это не единственное направление. У нас есть хорошие планы и в сфере промышленной кооперации. У нас есть очень хорошие планы в сфере инфраструктуры, развития железнодорожного транспорта. Это все очень мощные, перспективные направления, которые, безусловно, будут лежать в основе нашего взаимодействия. Уже сегодня, смотрите, для нас Китай в страновом измерении является торговым партнером номер один. В прошлом году общий товарообъем у нас вырос и достиг 87 миллиардов долларов. В этом за первые 4 месяца рост был таким, как за весь предыдущий год. Это очень хорошие темпы, которые мы должны сохранить и приумножить. Le même jour que sa prestation de serment le 7 mai, Vladimir Poutine a signé un décret présidentiel définissant les objectifs de développement et les orientations stratégiques du pays dans les domaines sociaux, économiques, éducatifs et scientifiques d'ici l'année 2024. Selon ce décret, le gouvernement russe compte réduire de moitié le taux de pauvreté et augmenter les revenus nets et les fonds de pension. L'augmentation des revenus et des pensions devrait ainsi surpasser le taux d'inflation. Parallèlement, les conditions de logement seront aussi améliorées pour au moins 5 millions d'habitants. L'objectif est que l'espérance de vie moyenne des Russes passe de 73 ans comme en 2016 à plus de 80 ans d'ici 2029. La presse russe a résumé les objectifs quantitatifs annoncés par Vladimir Poutine en une seule phrase: que les Russes vivent mieux et plus longtemps. 在您新近发布的施政纲领中，我印象最深的是民生领域和数字经济。您认为中国和俄罗斯在这些领域还有什么可以拓展的更广阔的空间？ Вот это одно из ключевых направлений. Мы знаем, сколько внимания и председатель Си Цзиньпинь, и правительство Китайской Народной Республики уделяет развитию современных форм хозяйствования таким перспективным направлением, как цифровая экономика. Мы полагаем, что это, безусловно, тесно связано с такими важнейшими направлениями
будущего технологического уклада, как роботизация, робототехника, как искусственный интеллект. В современном мире все основные открытия, наиболее перспективные открытия делаются на стыке наук. Это и биология, это генетика, это некоторые другие направления, которые, безусловно, сделают тех, кто преуспеет в этих направлениях, лидерами мирового развития. И мы, не забывая про традиционные наши сферы сотрудничества, конечно, будем стремиться к тому, чтобы объединять наши усилия с нашими китайскими друзьями на этих ключевых направлениях сегодняшнего и тем более завтрашнего дня. У нас есть соответствующие идеи, есть планы, есть свои разработки. Мы знаем, что и у Китая есть уже существенные достижения. Ну, например, вот, в сфере интернета вещей, в сфере цифровой торговли. Но этого для успешного развития в ближайшей перспективе нам всем, и Китаю, и России, будет совершенно недостаточно. Нам нужно развивать цифровые технологии в промышленности, в инфраструктуре, в энергетике, в том числе в электроэнергетике, в альтернативных видах энергии. Вот там везде можно применять и нужно применять новейшие разработки, новейшие достижения. И если мы с вами сделаем это, то мы будем безусловными лидерами. К этому и будем стремиться. Les affaires intérieures se réfèrent au bonheur, à la possession, et les affaires étrangères sont liées à la sécurité. Ces dernières années, Vladimir Poutine a travaillé à donner un sentiment de sécurité à la population russe. Vladimir Poutine a adopté une position ferme concernant les sujets militaires, position évidente depuis la guerre en Tchétchénie jusqu'à celle de l'Ossétie du Sud, de l'indépendance de la Crimée à la guerre civile en Syrie. Aujourd'hui, la population se sent plus en sécurité, mais les dangers sécuritaires ne sont pas totalement écartés. Les sanctions économiques et les restrictions militaires, ainsi que les bras de fer régionaux, sont devenus incontournables entre la Russie et les principaux pays occidentaux. Depuis la crise en Ukraine en 2014, les États-Unis et l'Europe ont sanctionné économiquement la Russie. La prise du pouvoir du président Trump en 2017 a en particulier déclenché une série de sanctions. Les sanctions occidentales créent un environnement de plus en plus dur pour la Russie, qui doit pouvoir réaliser son propre développement, voire des percées. 尽管平等的对话合作是很多人的愿望，但是您也面临着一个棘手的问题，那就是西方国家对俄罗斯的经济制裁以及其他方面的一些压力。您认为俄罗斯与西方国家的关系走向下一步会如何？ Я рассчитываю на хорошие, позитивные отношения. Но наличие каких-то ограничений и санкций нас не удивляет, нас это не пугает и никогда не заставит нас отказаться от самостоятельного, суверенного пути развития. Я исхожу из того, что Россия либо будет суверенной, либо ее вообще не будет. И, конечно, российский народ всегда выберет первое. Я думаю, так же, как и китайский народ. Никакого другого пути у нас нет. Но мы понимаем, что наши партнеры вот этими ограничениями и санкциями стремятся только к одному – сдержать развитие. Я нисколько не сомневаюсь, что это покушение, как говорят юристы, с негодными средствами, и ничего из этого не получится. От этой политики теряют прежде всего те, кто ее инициирует. Но исхожу из того, что все-таки здравый смысл восторжествует, что все незаконные ограничения, вредные для развития мировой экономики, они будут постепенно сниматься, и мы нормализуем наши отношения со всеми партнерами, в том числе с Соединенными Штатами и другими странами, которые пошли у них на поводу, и эти санкции применяют. Кстати говоря, вот те, кто, как я выразился, пошли на поводу у Соединенных Штатов, они сами начинают страдать от того, что Соединенные Штаты начинают применять и в отношении этих стран.
Все это вместе, постепенно, я говорю это не для того, чтобы порадоваться и иронизировать, но это все говорит о том, что эти средства, они не могут быть универсальными, и рано или поздно они станет очевидным, что их применение вредит всем, в том числе и инициаторам этих инициатив. И в конечном итоге рассчитываю, что все-таки так или иначе у нас отношения нормализуются. Bien que les relations entre la Russie et les pays occidentaux soient au plus mal, la résolution de nombreux conflits internationaux exige la participation de la Russie. La Russie est intervenue en 2015 au cours du conflit en Syrie. Le jour même de notre interview, le ministre russe des Affaires étrangères, en visite en RPDC, s'entretenait brièvement avec le dirigeant suprême Kim Jong-un. Sergei Lavrov s'est exprimé sur cette rencontre, précisant que la Russie souhaitait voir une péninsule coréenne et une Asie du Nord-Est stable et prospère. 今年以来啊，这一些国际热点地区，譬如说朝鲜半岛和叙利亚，虽然局势还不是太明朗，但已经出现了一些积极的变化。在解决国际争端方面，俄罗斯希望担任什么样的角色？中俄两个大国之间有什么样的合作空间？ Ну, что касается Корейского полуострова, то наши позиции, как говорят дипломаты, очень близки, либо полностью совпадают. Скорее даже второе. У нас есть, мы выступили инициаторами так называемой дорожной карты урегулирования ситуации на Корейском полуострове. И Китайская Народная Республика за последнее время очень многое сделала для того, чтобы ситуация немножко разрядилась. Мы очень рады этому и всячески будем это поддерживать. Как вы знаете, вот сейчас в Корейской Народно-Демократической Республике находится министр иностранных дел Российской Федерации и ведет переговоры с северокорейскими лидерами, в том числе и по проблемам урегулирования. Мы видим, что также, что северокорейское руководство пошло на, честно говоря, для меня даже неожиданные, я бы сказал, даже беспрецедентные шаги, направленные на снятие этой напряженности. Ну, объявили, во-первых, о прекращении ракетных испытаний, объявили о прекращении ядерных испытаний. Более того, сейчас вот ликвидировали один из своих крупнейших полигонов для испытаний ядерного оружия. Все это, безусловно, практические шаги в направлении денуклеаризации. А это наша общая конечная цель. Но я могу понять руководство Северной Кореи, когда оно говорит о том, что для полной нуклеаризации им нужны абсолютные гарантии их безопасности. Ну а как иначе? Иначе себе представить нельзя, особенно после тех трагических событий, которые произошли скажем, в Ливии или в Ираке. У северокорейцев все это перед глазами стоит, поэтому, само собой разумеется, они будут требовать гарантий. Какими могут быть эти гарантии? В какие сроки все это может быть реализовано? Сейчас очень трудно сказать, но что сказать можно и нужно, это то, что двигаться надо по этому пути. По пути снижения напряжения, денуклеаризации в конечном итоге. Очень жаль, что наши партнеры на Западе, Соединенные Штаты и, вот, к сожалению, Южная Корея, Республика Корея не остановились в проведении своих военных учений и маневров, которые не способствуют разрядке. Но все-таки надеюсь на то, что, безусловно, очень мужественное и зрелое решение, которое принял президент Соединенных Штатов, Трамп, пойти на прямой контакт с лидером Северной Кореи Ким Чен Ыном, вот эта встреча состоится, и мы все будем ждать от этой встречи позитивных результатов. Но и вот в дорожной карте, о которой я упоминал, российско-китайской дорожной карте, урегулирования северокорейской проблемы, там следующий этап – это углубление отношений между
всеми странами, которые отвечают за эту разведку. Следующий этап – это многостороннее участие всех заинтересованных государств, и прежде всего государств региона, по выработке вот этих гарантий безопасности. И, конечно, мы со своей стороны всегда предлагали, и это остается на столе переговоров, трехсторонние экономические проекты между Россией, северной частью и южной частью Корейского полуострова. Это прежде всего инфраструктурные проекты. Мы говорим о строительстве железной дороги, допустим. Кстати говоря, вот к этим проектам мог бы подключиться и Китай. Между Россией, Северной Кореей, Южной Кореей. Мы говорим о прокладке газопровода. Это можно подумать о строительстве различных других. Много возможностей для совместной работы и в трехстороннем, и в четырехстороннем формате. Надо только двигаться в этом направлении. Мы все будем с нетерпением ждать результатов встречи между президентом Трампом и лидером Северной Кореи господином Ким Чен Ыном. И будем всячески способствовать тому, чтобы она прошла успешно. Командир президентского полка, полковник Филякин. Здравствуйте, товарищи! Le président russe Vladimir Poutine jouit d'une très forte popularité en Chine et avant cette interview, une activité a été organisée sur les réseaux sociaux baptisée « Qui est fan de Vladimir Poutine ?» en coopération avec Radio Chine International du groupe des médias de Chine et les unes sino-russes de Russia Today. Pendant une semaine, 10 millions d'internautes chinois y ont participé. Les réseaux sociaux de la télévision centrale de Chine, CCTV, ont lancé une interaction en ligne intitulée « J'ai une question pour Vladimir Poutine ». En quelques jours, cette interaction a été consultée par 24 millions de personnes, parmi lesquelles 40 000 ont laissé un message. 下面我选4个问题，代表中国网友向您问一下。 Пожалуйста. 第一个，作为本届世界杯赛的东道主，您希望俄罗斯队能够取得什么样的成绩？ Самая главная, самая основная наша цель, как страны-организаторов этих мероприятий, достойно провести этот чемпионат, сделать, чтобы он был праздником для миллионов любителей футбола во всем мире. Вот это будет самым главным нашим достижением. Что касается сборной, то я должен констатировать, это факт. К сожалению, наша сборная за последнее время больших результатов не показывала, но мы очень рассчитываем, что все болельщики, все любители футбола России рассчитываем, что сборная будет играть достойно, покажет современный, интересный, красивый футбол и будет бороться до конца. 那您预测谁将会获得冠军？ Это сложный вопрос. Там много претендентов. Это латиноамериканские команды. Это и Аргентина, и Бразилия. Но мы знаем, что блестяще играли на предыдущих чемпионатах мира и сборные Германии. Очень хорошее качество игры, очень красивый футбол демонстрирует испанская сборная. Наверняка будут другие претенденты. Но победит сильнейший. 您会为世界杯开球吗？ Да, я буду смотреть, как глава государства, которое принимает чемпионат, должен быть на открытии, на закрытии. Я посмотрю на свой график, если я смогу, то поприсутствую, может быть, и на каких-то других играх. 您最喜欢的球星是谁？ Среди российских, советских футболистов это Лев Яшин, среди иностранных Пеле. Ну, Марадона мне еще очень нравится. 中国网友都知道您很喜欢运动，现在您一般做哪些运动？每天会锻炼多久？ Около 2-2,5 часов. А занимаюсь я в зале, плаваю, иногда ухожу на татами, если у меня есть спарринг-партнер. И не так часто, как бы хотелось, но играю в хоккей. Ну, играю — это слишком сильно сказано, но пытаюсь играть в хоккей.
经常在新闻中看到你开战机、下潜艇。网友们说，您是一位被总统耽误的超级网红。如果您不选择从政，您会从事什么职业？ Во внешней разведке Советского Союза. У меня есть профессия. Но я закончил Петербургский государственный университет, юридический факультет, и поэтому, в принципе, мог бы работать юристом, адвокатом. Но всю жизнь проработал в органах безопасности, во внешней разведке Советского Союза. Потом работал в исполнительных органах власти в Петербурге, считай, в муниципалитете. Каждый из этих видов деятельности мне нравился, он был по душе. Я думаю, что адвокатом вполне мог бы работать. 2016年，您到中国杭州参加 G20 峰会的时候，带了一箱俄罗斯冰淇淋到中国，把它带火了。今年到中国，准备带什么东西去？ Да, я привез, потому что председатель Си Цзиньпинь как-то упомянул, что он любит российское мороженое, поэтому я и привез ему в подарок. Но мы с ним обмениваемся некоторыми мелочами. Но что же будет это за сюрприз, если я заранее скажу, что привезу ему в подарок? Пусть это будет пока тайной, которая останется между мной и вами. Я потом вам на ухо шепну. 好的，总统先生，十分感谢您接受我们的专访，祝你旅行成功精彩，祝您的中国之行顺利，祝俄罗斯世界杯圆满，谢谢。杭州的龙井